допустим, Луценко, он майданутый. Почему? Ну, потому что он из себя делает Аватара он себя назвал аватаром. Ну, потому что ну, вы его облили сколько... здесь зеленкой. Его не облил здесь никто зеленкой. Почему? Потому что я могу сказать о том, что называя себя аватаром, причисляя себя к роботам будущего, потому что аватар это же Ой, робот. Это же смешно, вы же Значит, можно я вам объясню? Я хочу сказать свою точку зрения. Моя точка зрения такая: что если Луценко, у которого э, в голове, да, майданутого человека. Одна только революция, да, и нас не подала, ты нас богато, но его девиз жизни, то если он себя зачислил уже в число аватаров, а насколько я понимаю, просматривая фильм про главного героя «Аватар», значит, это робот будущего. И если мы знаем, что робот бывает хороший, бывает плохой, я никогда не видел в фильмах про роботов, чтобы робот был пьяный. Вот я никогда не видел. А где вы видели Луценко в последний раз пьяный? Можно я вам объясню? Я считаю, я считаю, что есть достаточно, достаточно оснований, доказательств, что Луценко употребляет спиртные напитки. Какие? Вопрос, какие, это его пристрастия. Я с ним не распивал спиртных напитков, не это не первое. Это первое. Но я его видел в пьяном угаре. Я видел министра в прошлом внутренних дел Юрия Витальевича Луценко в пьяном угаре. Скажите, какой